Пищеблоку особое внимание, столовой, пищеблоку. В школе номер 18 депутатов и главу Пскова встречает директор Маргарита Ильина. Руководитель рассказывает Елене Полонской, что проблема учреждения была столовая. В пищеблоке заменили вентиляцию, а вместо аварийных деревянных полов появились новые. Сумма ремонта 350 тысяч рублей. Столовая в школе – это еще и актовый зал. Поэтому обновление именно этого помещения было делом первоочередным, считает директор. Со дня основания школы, 55 лет, пол здесь не менялся. Поэтому мы убрали, здесь был старый паркет, и с ним сделать было уже ничего нельзя. Положили вот такую современную плитку, стало светло, хорошо все моется. Поэтому у нас, вот такую мы считаем, что столовая наша преобразилась. Деньги на ремонт нашлись за счет экономии городской думы на своих расходах. Средства отдали управлению образования. Кроме школ, помощь получили и дошкольные учреждения. 850 тысяч отправили в детский садик номер 11. Здесь в ближайшие месяцы появятся веранды, а на площадку завезут новый грунт. Мы, наверное, возможно, ее заровняем. Опять же будем смотреть, когда подрядчик придет посредством, как получится. Выровняем и поставим здесь спортивную площадку, чтобы инструктор по физкультуре отдельно занимался здесь с детьми. Вот. Сейчас, я говорю, самая главная задача, все согласовано, я думаю, сейчас сметы есть локальные. Сейчас найти подрядчиков. Да, потому что, сами знаете, конец года, наверное, еще каким-то учреждением выделено средства. Депутатские деньги выручили и детский сад «Бусинка» на Милевском переулке. Протекала крыша. Проблему исправили за 400 тысяч рублей. С похожей ситуацией столкнулась и школа номер 23. Дожди и тающий снег заливали столовую, актовый, спортивный залы и библиотеку. Книги приходилось накрывать пленкой или переносить в сухое место. Теперь от проблем остались только следы на потолке и стенах, которые требуют косметического ремонта, рассказала директор школы Наталья Дьяконова. Не пользовались даже электричеством какое-то время. Начинали позже и заканчивали раньше. А теперь, спасибо, освоили 803 тысячи, сделали, и все стало на место. Почти миллион, но все стало зато на место. Дополнительным финансированием поддержат детский сад «Чебурашка» на Коммунальной 36, где откроют 8 веранд. Также отремонтируют музыкальную школу номер 5 на сумму более 1 миллиона рублей. Мы со своей стороны, как депутатский корпус, также поддерживаем, оказываем содействие руководителям образовательных учреждений. И не раз депутаты уже отмечают, что, направляя деньги на социальные учреждения, на управление образования, отмечают эффективное израсходование денежных средств. Нету никаких задержек. 5 миллионов рублей. Сумма сэкономленная на нескольких статьях. Депутаты отказались от части командировок и мероприятий во время Ганзы и Дней города, а также других расходов. Например, сэкономили на СМИ, сувенирной продукции и ремонте фасада здания городской думы. Сергей Николаев, Антон Иванов. Новости. Псков.